Сейчас расскажу минусы моего пылесоса, потому что идеальной техники не существует. Первый минус — после него вообще не хочется возвращаться к обычной швабре. Второй — обычная уборка теперь кажется настоящим адом. Никаких тряпок, ведра и постоянного полоскания. Я, если честно, купила его по рекомендации блогера, просто попробовать без особых ожиданий. Думала, ну не может быть все так удобно. А в итоге он моет пол чистой водой, сразу всасывает грязь, ничего не размывает и наматывает волосы, и еще из себя очищает после уборки. Я действительно больше не трогаю грязь руками. Уборка стала быстрее, спокойнее и без лишней возни.